По подозрению в организации преступлений разыскиваются трое. Гражданский муж террористки Осияловой Дмитрий Соколов и их сообщники Руслан Казанбиев и Курбат Амаров. Сегодня появилась и новая запись с автомобильного видеорегистратора. Буквально несколько метров отделяли эту машину от взорванного автобуса. При взрыве погибли 6 человек, одному из них не было и 17 лет. Вся Россия вместе с Волгоградом скорбит по жертвам теракта. В регионе объявлен трехдневный траур.